No, A yes, yes. attivisti filorussi molte minacce, alcune anche di morte, ma non siamo disposti a vendere la nostra coscienza per nulla. Пророссийские силы в Италии часто угрожали в нас, но мы не сдаемся, мы не пугаем, нас не пугают, вот, мы не готовы вот, отказывать от этого дела, от нашей совести, мы будем дальше вот, делать то, что мы начали уже давно.

тепло одеваться, но еще вот иметь свое детство. Мы своими силами волонтерскими тоже организовали на территории города несколько складов по приему теплых вещей и раздаче этих вещей Беженцам и тем людям города Славянска, которые остались без одежды. И спасибо вам большое за то, что вы приехали, за то, что вы ну, все-таки увидели наши проблемы. И несмотря на большие расстояния, несмотря на все препятствия, все-таки нашли возможность приехать нам и помочь.